А уж не сердце ли это заболело у человека, раз он так храпит? Ну вот видишь, приходится гадать. Вот почему кошка мурлычет и каким местом? Вообще непонятно, наука не знает, чем она мурлычет. Да, конечно, это провисание этой заслонки небной, гортани. А чего она провисает? Почему она провисает? Почему она становится такой баллотирующей? И не у всех, да. Как нарочно, да, вот человек должен спать в тишине, должна быть тишина, чтобы человек спал. Нет, он орет. Почему я вот не люблю ездить в поездах? Обязательно к тебе в купе подсадят мужика, который храпит. О, все, сегодня ночью не спать. Нет, у него вообще нет никаких проблем. Вот у него самого нет проблем. И так, кого-нибудь так мужиком, ты его так толкнешь, я говорю, повернись на бок, вот, ты храпишь. Я? Что, правда, что ли? Я говорю, да, я говорю, очень громко. Извините, если не пьяный. А пьяный, так он и не проснется.